один раз так набрался. Сучьи бандюки. Страх на улицу выйти. Раньше таких женщин не убивали. Должно быть как... Евстахий? Сборщик останков? А? Как ты узнал? Шестым чувством. Это ты принес в мертвецкую тело Фабиана Мейера, верно? Фабиан. А? Да, помню. Очередное безглазое сердце. Нет? Кошеля при нем тоже не было. Очередной? Были еще такие жертвы? Были. Нищие, бездомные ребятишки, уличные девки. Помню, одна была такая толстая, что пришлось ее порезать на части, чтобы в тачку поместилась. А звали ее Скользкая тёлка, потому как... Некоторые вещи лучше оставить воображению. Так что с ней случилось? Как это что? Преподобный Натаниэль велел ее спалить. Все части. Ой, жаль ее было, жаль. Жаль? Почему? Неважно. Некоторые вещи лучше и правда оставить воображению. Ты обыскал Фабиана? Ну, взглянул, что у него там в карманах. Ну, чтобы не пропал. Проще говоря, ты обкрадываешь трупы. Проще говоря, ты какого хера интересуешься, а? Что, процент с меня снять захотел? Пшел вон, мутант! Говори, что ты при нем нашел. Да, как пожелаете. Мелочи. Перстенек со стеклянным камешком, пара монет и какое-то письмецо. Гляди. Хороший пергамент, телячья кожа. Сотру буковки и продам как новый. Это человеческая кожа. Присцилла, имя следующей жертвы. Если бы ты отдал это письмо кому следует, может, никто бы не пострадал. А то мне важно, что там с какой-то пришишилой. Мало что ли баб в городе? Уйди с глаз долой, живо! О, кажись, я же штаны достал. О! У нынешней молодежи в голове сплошной гоголь. Красавица. И что же случилось с этим целителем? Я шел себе, ковырял по своим делам. Русалкины сиськи! Да из тебя попрокать! Подозрительно ты выглядишь, приблуда. Я буду за тобой приглядывать, белоголовый. Русалкины сиськи! Да из тебя попрокать! Есть там кто? Вон отсюда, а то собак спущу. Черный, стрига, ко мне. Успокойся, я по поводу Фабиана Мейера. Я ищу его убийцу. Ну разве что так. Сидеть, глупые псины, спокойно. Ну, заходи, уважаемый. Только не дергайся, тяпнут еще. Милые зверушки. Да ты, наверное, шутишь, уважаемый. Я их скотов сам боюсь. Но лучший пес, который брешет, чем злодей, который режет. Ты о ком-то определенном? Само собой. А паршивцы, который уделал Фабиана, как забрали отсюда тело, я пошел к товарищу, что разводит бойцовых собак, и купил вот этих двух псин. Пришлось раскошелиться. Но хоть сплю спокойно. С кем имею честь? С братом покойного. Гунус меня зовут. Мы вместе держали мастерскую, Мейер и Мейер. Ага, теперь будет просто Мейер. Теперь, уважаемый, будет ликвидация. Как только найду покупателя на эту халабуду, вернусь в Махакам. Все ближе к семье, к тому, что от нее осталось. Ну так что вы хотите знать о Фабиане? Расскажи, что знаешь про убийство, по порядку и в подробностях. Дело было так.
Возвращаюсь я с работы в Оксенфурте и вижу над городом столб дыма. Ну, думаю, опять пропущу, как какую-нибудь бабенку жгут. Но это не на рынке был огонь, а у нас. Видишь следы сажи? Там они горели. Наши скульпторы. Люди слетелись на пожар. И рядышком Фабиана нашли. Вот здесь. Я пока добежал, его уже на телегу грузили. Разговаривал с соседями? Они не заметили ничего подозрительного? Может, что слышали? Говорили, что нет. А если бы и слышали, все одно бы не помогли. В Новиграде люди мимо залитого кровью ребенка на улице так пройдут, что башмаков не запачкать. Да не пойми, какого краснолюда им вовсе дела нет. У твоего брата были враги? Кто-нибудь его не любил, угрожал? Нет, это скорее он угрожал одной такой. Фабиан был добрый краснолюд, мастерюга, каких мало, но и бабник страшный. Только чуть отложим денег, говорю, купим новые инструменты хорошего дерева. Так нет, кошель в руки и айда по девкам. Потом все ходил за одной такой, кричал: «Это из-за тебя, сука порченая, падаль людская!» И всякие такие слова. Ну, что там между ними было, этого я не знаю. Может, влюбился? А ты знаешь, где ее найти, эту порченую? На кладбище. Умерла пару дней назад, но спокойно, в своей постели. Альфонс ее говорил, что грипп у нее был. Ладно, хватит разговоров. Мне бы осмотреться. Ай, пожалуйста, только псов не дразните. Пятна крови. Здесь Фабиан и лежал, как его нашли. Убийца тащил в ту сторону что-то тяжелое. Скульптуры или тело. Можно мне зайти в мастерскую? Я туда не заглядывал с тех пор, как нашли Фабиана. Но, если хотите, так открою. Еще кровавые следы, но я бы не сказал, что он истек кровью. Кто-то избавился от крови, осталось только несколько пятен. Глаза гуманоида сгнили напрочь. Мебель перевернута, тут след, будто от удара ногой. Формалин. Сомневаюсь, что Фабиан его использовал в работе. Здесь ничего нет. Эй, ведьмак! Коронер вас вызывает. Говорит, очередная жертва. Велел передать, что главные двери будут для вас открыты. И чтобы вы приходили как можно скорее. Эй, красавчик. Кто-то топит углем? В это время года? Мужская ступня. Убийца. Упор на пятку. Он пятился. Сестра, это он? Откуда мне знать? Посмотрим. Черт!
ты собачий потрох! Навались! Надо за спину зайти. Ты уже покойник! Зараза! Ах ты собачий потрох! Ну давай, сука! Ну-ка вместе! Бей, ублюдка! С меня хватит. Ну-ка попробуй со мной, хрен гнутый! Ха! Думаешь, ты меня выподросишь? А это видал, извращенец? Девки драться умеют! А! Успокойся, я не причиню тебе зла. Что ты здесь делаешь? Месть ищу. Что вылупился? Не слыхал, что убийца всегда возвращается на место преступления. Вот мы с братишками и притаились, чтоб с ним поквитаться. За Присциллу. Едва не замутил ее, сукин сын. Знаю, я пришел сюда, потому что ищу его следы. И людей, которые могут что-то рассказать. Я-то знаю немного. Но что знаю, расскажу. Присцилла была твоей подружкой? Подружкой? Нет. Но она видела во мне больше, чем просто глупую шлюху. А это что-то да значит. Я хотела покончить с борделем, найти достойное занятие, но никто меня не брал. Ни в практике, ни в служанке, ни в кухарке. Будто я проказонная. А Присцилла, она была другая. Я должна была сыграть в ее пьесе. Другие актеры боялись. Там всякие шутки насчет вечного огня. Свистуська Зося на сцене, представляешь? Но теперь конец мечтаниям. Возвращаюсь под фонарь. Мне очень жаль. Но бывает работа и похуже. По крайней мере, я так себе говорю. Ты знаешь, что Присцилла не единственная жертва? Ой, да, Гуся, конечно, знаю. Это же не вчера началось. И другие так погибали. Нищие, девушки, сироты. Ну кто их пожалеет? Отбросы общества, так про нас стражники говорят. А по именам кого-нибудь из них помнишь? Какие у них имена? Лысый, кудлатый, рыбка. Так их и звали. Ни семьи у них не было, ни друзей. И давно их уже сожгли. Пока. Я должен еще раз осмотреться, только уж не мешайте мне, если не трудно. Конечно, мы тихонечко сбоку постоим. Только ты скажи, из чего узнаешь. О, голова раскалывается. Убийца сбежал, прежде чем появилась стража. Он бежал туда. Человеческая, возможно, Присциллы. Ты от страха такой бледный. Знакомый запах. Формалин. Где-то я тебя видел. Короче, ежели тебе сегодня кто жопу лижет, И что же случилось с этим телезрителем? Я шел себе, ковырял по своим... Отлично. Проходите, мастер-ведьмак. Геральт, да? Хорошо, что ты здесь. Я ждал со вскрытием до твоего прихода. Очень мило с твоей стороны, особенно учитывая, что ты был не в восторге от моего первого визита. Потому что ты явился без приглашения и в сомнительной компании.
а у меня на шее висел преподобный Натаниэль. Теперь наш духовный опекун укатил за город по каким-то делам, а я уже знаю, кто ты и какая цель тобой движет. Так что с радостью помогу тебе в следствии. Кстати, почему вы с фон Грацем не ладите? Потому что он оказался из-за меня в тюрьме. Видишь ли, в 1242-м Йоахим был предводителем студенческих бунтов, жестоких и безрассудных. Начали гибнуть люди, ведьмак. Тех, что не хотели свободы, равенства, братства, временами находили в канаве, с горлом, перерезанным с хирургической точностью. Йоахим был моим любимым студентом, но я должен был что-то делать, поэтому я донес на него. Потом сам ушел из университета и устроился в Мертвецкую, где никого не интересует мое прошлое. А Йоахим, по иронии судьбы, спустя годы он возглавил отделение, которое я создал. Сколько фон Грацу лет? 50, 60? 53, кажется. Почему ты спрашиваешь? Ты слишком молодо выглядишь для его учителя. Ничего странного. Я годами сижу в темноте, в прохладе, в испарениях от бальзамов и консервирующих средств. Словом, кто работает с трупами, живет дольше. Забавно, правда? Кто жертва? Йорис Аквинус, преподаватель теологии Оксенфуртского университета. Его нашли сегодня утром у него дома, на катафалке, сложенном из книг. Что за книги? Кажется, все были посвящены культу Вечного Огня и критиковали его доктрины. Да, в Новиграде это смертный грех. Ты не ладишь с Натаниэлем? С ним мало кто ладит. Это жестокий и вспыльчивый человек. Как-то раз он ворвался сюда, схватил скальпель, который я дезинфицировал на огне, и рассек мне спину до кости, из-за того, что я забыл запереть склад на ключ. Тяжело поладить с таким человеком. Думаю, ты согласишься. Начнем вскрытие. Охотно. Повреждения соответствуют обычному почерку убийцы. Жертву связали и напоили формалином. Затем преступник удалил глаза и на их место вложил горящие угли с тем, чтобы вскрыть грудную клетку. И... А это что? Пергамент? Из человеческой кожи. Это сообщение от убийцы, имя следующей жертвы. Патриция Вигельбут. Ты знаешь ее? Да, я даже был в ее имении вместе с... Я поеду к ней, сейчас же. До свидания, милздарь. Эй, ты! Видел тут где-нибудь тёлочек? Очередной приблуда из степи. Красавец. А он? А он? Это скандал. Мой муж Вы руководил... держите нас полдня. Хватит с меня. У меня на телеге фрукты гниют. Тебе чего тут? Я должен поговорить с Патрицией Вигельбут. Так ты решил, что любой оборванец может... Да, она в опасности. Впусти меня, или ее смерть будет на твоей совести. А если я тебя пущу и окажется, что ты все выдумал, меня тут же отсюда выпрут.
Мне казалось, что стражник должен защищать хозяина, а не собственный зад. Будь по-твоему, отведу тебя к госпоже Вигельвуд. Только без всяких штучек. Ты меня понял? Ой, Геральт, какой приятный сюрприз. Вовсе не такой приятный. Я должен увидеть твою мать. Ее жизнь в опасности. Смерть? Не шути так. Я видела маму сегодня с утра. Она была грустна, конечно, но в добром здравии. Я выслеживаю серийного убийцу. У меня есть основания думать, что твоя мать станет следующей его жертвой. Даже если так, наша стража... Он очень жесток с жертвами. Он их пытает, а потом вырывает сердце. Проверим, что с ней, на всякий случай. Тяжело мне в это поверить. Но я вижу, что ты не шутишь. Прошу за мной. Костер как на Билетейн, только время года неподходящее. Помнишь, я говорила, что мать грустит? На самом деле, она переживает кризис веры. Достаточно серьезно. Мы были в Новиграде. Мать увидела костры на рынке. Всю обратную дорогу она молчала. По возвращении приказала вынести священные книги, регалии, реликвии и сжечь, а потом закрылась у себя. Прибавим шагу. Ты слышишь? Тишина, покой. Все в порядке. И все-таки войдем внутрь, чтобы убедиться. Ты настаиваешь? Ну, будь по-твоему. Подожди здесь. Думаю, мама не в настроении принимать гостей. Он выбежал в другую дверь! Держи его! Разделитесь. Убийца все еще здесь. Это он! Взять его! Стой! Не то получишь стрелу в кишки! Слушай, вы поймали не того. Со мной этот номер не пройдет. Я отведу тебя к госпоже. Убийца все равно уже сбежал. Веди, герой. Мы взяли его, госпожа Ингрид. Пришлось потрудиться, но... Опусти арбалет, пока сам себя не подстрелил. Этот человек невиновен. Простите, госпожа. Я увидел, как он бежит, и решил, что он убегал, и... Я гнался за ним и догнал бы, если бы ты мне не помешал. Прочь! Моя мать! Почему с ней так поступили? Почему? Потому что она оскорбила вечный огонь. Только это объединяет ее с прежними жертвами. Ингрид, я знаю, это очень тяжело для тебя, но... Обычно убийца оставляет рядом с телами письмо с именем следующей жертвы. Могу ли я... Можешь. Но сделай это без меня. Я больше не хочу видеть ее такой. Не хочу ее такой запомнить. И пусть это будет последняя жертва. Прошу тебя. Ногти обломаны, синяки. Она защищалась. Наверное, поэтому у него ушло больше времени, и он почти попался. Вот и письмо. Сладкая Аники, хромоножка Катарина. Он становится все наглее. Не только имя, еще и место. В этот раз он от меня не уйдет.
Раны, как у предыдущих жертв. Нет смысла рассматривать, нужно лететь в хромоножку. Раны, как у предыдущих жертв. Нет смысла рассматривать, нужно лететь в хромоножку. Еще бутылка из-под формалина. Короче, ежели тебе сегодня кто жопу лижет, Не завтра пялься. Не то я тебя кнутом положу. Веди себя прилично, ведьмак. Ты не найдешь в Новиграде ни монстров, ни чудовищ. Где сладкая Аники? Наверху. Но у нее важный клиент. Не мешай. Мы живем в материальном мире. Умный клиент сразу поймет, что на этой стороне Портера лучшего товара. Этот такой красавец, что и сам. Никто тебя, сука, не услышит! Никто! Зато тебя сейчас будет слышать весь город. Ты мне помешал. Снова. Я не люблю, когда мне мешают. Я собирался развлечься со сладкой Аннеке. Сделать так, чтобы она уже не была такой сладкой. Но сперва займусь, пожалуй, тобой. Что же, так сразу, без предварительных игр, без формалина, углей в глазницах? О чем ты? Что ты несешь? Об убийствах. Это ты убил Фабиана Мейера, Патрицию Вигельбут и многих других. Ерунда. Ты что-то напутал, выродок. На теле Патриции я нашел сообщение, которое привело меня сюда. К сладкой Аннике в хромоножку. Если не ты его оставил, то кто? Не знаю. Но вижу, что все-таки нам надо поговорить. Спокойно. Кто знал, что ты здесь будешь? Представь себе, я не хвастаюсь такими похождениями. Есть только один человек, которому... Это невозможно. Он даже с трупом обращается, как с ребенком. Коронер, да? Он знал, что ты занят. Что ты не зайдешь случайно в Мертвецкую. Я иду к нему. Иди, только на склад номер 12 в порту. В это время он ездит туда получать реагенты. Формалин. А я останусь здесь. Я еще не закончил со сладкой Аннике. А между прочим, я заплатил. Заранее. Тогда ты заплатишь за нее и за других женщин, которых ты мучил. Ты свободна. Спасибо. Спасибо. Если бы не вы. Он
ли я все? Я сказала, что за дополнительную плату, конечно. Тогда он так улыбнулся, что у меня мурашки побежали и ударил меня так сильно, что я потеряла сознание. Когда я пришла в себя, он уже меня связал и раскалил кочергу на огне. Успокойся, он тебя уже не обидит. Он больше никого не обидит. Рядание? Лишь бы платили и не били. У тебя вульгарность написана на лице. Мы живем в материальном мире. Эй, ты чё? Как же это тебя стража в город допустила? Гроза, мать ее. Дурачайся. Ой, костлявая, за мной пришла. Ну как же так? Дождь, люблю дождь. Что, формалин закончился? Я недооценил тебя. Сперва ты почти поймал меня in flagrante delicto, потом раскусил блеф с Натаниэлем. Хотя, вижу, ты еще не все разгадал. А то взял бы серебряный меч. Кто? Что ты такое? Вампир. Высший, разумеется. У тебя была какая-то причина убивать этих людей? Зачем ты их пытал? Я думал, ты и до этого дойдешь. Символика была, кажется, достаточно ясной. Угли для тех, кто не видит огня, яйцо саламандры, которое рождается в пламени вместо холодного сердца, сожженный голос, чтобы... Да, символика ясна, неясно только зачем вампиру убивать во имя вечного огня. Повод очевиден. Я согласен с диагнозом, который поставила церковь. Новиград пришел в упадок. Люди забыли, что такое порядочность и мораль, и я решил им напомнить. Так, чтобы они заметили. Это извращенная логика. Но все же логика. И я рад, что ты ее заметил. Огонь побеждай огнем, как говорится. Подумай о моих жертвах. Любострастный плотник, который последний грош потратил бы на шлюх. Старая графиня, которая бесчестит символы веры. Трубадурка, для которой нет ничего святого. Сплошные шуточки. Они не заслуживали того, чтобы жить. Но их смерть могла послужить наукой другим. Отрезвить их. Вывести через страх на верную дорогу. К огню и к очищению. Для тебя, боюсь, уже слишком поздно. Я чувствую, что ты человек маловерный. Ага. Зато я неплохо владею мечом. Неплохо может не хватить.
Отлил бы я где-нибудь у стеночки, да боюсь, яйца промокнут. Отлил бы я где-нибудь у стеночки, да боюсь, яйца промокнут. Это больно. Ну ж давайте выпьем, а то ж темнее. За это вообще не О, платят. Эй, ты! Я тебе говорю! Сапога не хлюпай! Свинья! Не надо ли тебе чего, мастер? Эй, ты! Я тебе говорю! Сапога! Проклятие! И как догадался-то, что это городской город? Тена. И что будет нахрен? Чего ты здесь ищешь, злодей? Ненавижу блядей. Дуэль шайс. И ведь тоже за порядочную работу не возьмется, а все крутится, как вонь в портках. Ну как? Лучше. Правда? Да. Ты позаботился о том, о чем я просил? Ага. По-ведьмачьи. Спасибо, Геральт. От меня и от Присциллы. Не о чем говорить. Чего для друга не сделаешь. Она уже начала говорить. Приятный сюрприз. Правда? Профессор фон Грац говорит, что раны заживают на ней, как на тролле. Не очень элегантное сравнение, согласен, но оно одушевляет. Может, она даже сможет вернуться к пению когда-нибудь. Пока мы попробуем выступать дуэтом. Присцилла будет играть на лютне, а я петь. Лютик и уточка-циранка. Хорошо звучит? Очень хорошо. Удачи, Лютик. На сцене и вне ее. Прости, Геральт. Мое горло еще. Надеюсь, ты быстро поправишься. Да, Геральт. Я нашел убийцу и прикончил его. Это был Губерт. Чутье тебя не подвело, ему нельзя было доверять. Он был высшим вампиром. Я думал, что меня в Новиграде уже ничем не удивить. Но, видно, я ошибался. Сильно ошибался. Спасибо, Геральт. Если бы не вы, это никогда бы не кончилось. Я знаю еще одного хирурга из Оксенфуртской академии. Шани. Не встречал такую? Короткие рыжие волосы, веснушки. И неиссякаемый идеализм. Она год была моей ассистенткой. А не знаешь, где она сейчас? Что-то мне подсказывает, что где-то на фронте латает солдат.
Я говорил ей, что это бессмысленно, что пока она спасает 100 жизней, погибает еще 1000, но сложно спорить с медиком, увлеченным высокой идеей. До свидания. На ребятишек не гляди, испугаешь еще. О, за донос наказываю. В этом городе даже дождь мочой воняет. Дождь? Вот такой у нас климат. Бесценные, бесчестные, ты хотел сказать. Эвелин Дохас Айнхерзайер. Держитесь подальше от тумана, если вам жизнь дорога. Уважаемый, будьте осторожны. На болотах чудище сидит. Кто в туман войдет, тот уж дома не увидит. Я так понимаю, это ты повесил в штейгерах объявление? Понятное дело, я. Хорошо, хоть кто-то читает эти писульки. А то я 60 яиц отдал писарю за помощь. Я могу помочь. За плату. Разумеется! За даром-то даже вол плуг не тянет. Боюсь, мне надо больше, чем валу. Сколько ты готов заплатить? Ох, дорого вы берете за услуги, мастер-ведьмак. Ну, пускай так. Я согласен. Хорошо, я берусь за работу. Где искать чудовище? Так к югу отсюда начните. Только осторожней. Над этими болотами мор какой-то висит. Глаза щиплет, в горле скребет. Да так, что задохнуться можно.
кажется, пахнет металлом. Что-то здесь есть. Надо использовать глаз. Следы когтей разные. Значит, особей несколько. Вокруг тел никаких следов. Странно. След был скрыт магией. Это уже интересно. Тело сгнило почти полностью. Похоже, это старый туманник, который прячется за иллюзией. Иллюзия.
Какие вести? Чудовище убито, мгла развеялась. Вот ведь в деревне обрадуются. Ну, вы заслужили награду. Прошу и счастливого вам пути. Ты дал меньше, чем мы договаривались. Потому как, мастер-ведьмак, я ведь из-за этой бестии торф копать не мог. А семью-то кормить надо. У меня едва-едва пригоршня крон осталось, а мне бы инструменты еще прикупить. Помилосердствуйте, я заплачу, в 2 раза больше заплачу. Только через неделю, как на ноги встану. Будь по-твоему. Но если ты думаешь, что я забуду, тебя ждет неприятный сюрприз. Спасибо, мастер-ведьмак. От всего сердца спасибо. Да поможет вам Мелители. Пусть детки у вас... Давай за работу. У тебя неделя.